Друзья, всем привет! Канал «Только факты». Председатель КНР Си Цзиньпин заявил, что Китай не планирует выселять российское население с территории России после перехода ее под контроль Пекина. По словам главы государства, при определенных условиях россияне и китайцы могут уживаться вместе. Все жители северных территорий Китая, то есть Сибири, на данный момент россияне. Наша позиция при переговорах не заключается в том, что они должны уйти. В Иркутске в настоящий момент уже огромное число россиян уживаются с китайцами. Полковник Шендаков давно предупреждал о грядущей проблеме. Китайцы закончили строительство своей части моста в районе города Благовещенска. И это очень тревожный сигнал. Фотографии моста этого есть в интернете. Очень мощный мост. Для чего это делается, мы прекрасно знаем. Китай готовится отжать у нас всю территорию до Урала. И это свершится в ближайшие, может быть, год-два. Как меня еще учили в 80-е годы в военном училище, мне рассказывали нам преподаватели, что наша вся военная мощь, которая находилась на Дальнем Востоке, огромная мощь была в Дальневосточном военном округе, она была способна только на несколько часов задержать полчища Китая. А дальше была надежда, что за эти несколько часов начнут прибывать эшелоны по Транссибирской магистрали с войсками с центральной части. Все, сейчас у нас нет ни мощи, никаких войск на Дальнем Востоке. Это я заявляю прямо, поскольку я работаю в этом Восточном военном округе по своей специальности. Я-то точно знаю, войск нет, останавливать китайцев некому. И никто не прибудет на помощь по Транссибирской магистрали, поскольку она будет перекрыта китайцами. Все. Через год-два нас поставят перед фактом, что это просто не наша территория. А вы знаете, почему китайцы так быстро воздвигают на нашей территории разнообразные склады, мосты, заводы по переработке и так далее? Да потому что у них бешеные льготы сейчас. Вот смотрите, информация лежит в общем доступе, тут нет никаких секретов. Первое. Налог на добычу полезных ископаемых. 0% в течение 4 лет. Налог на прибыль не более 5% в течение первых 5 лет. Не менее 10% в течение следующих 5 лет. Да что уж там, даже электричество Россия продает Китаю дешевле, чем для своих же граждан. Вы знаете, вот китайцам давать такие условия – это смерти подобно. А почему? Да потому что они за месяц строят мосты такие, которые Россия строит годами. Вот почему наш лес вывозится километровыми составами 24 часа в сутки. Также и с другими недрами России сейчас обстоят дела. Главная их задача – это в очень короткий период времени выкопать, выкачать, вывести и оставить после себя вот такой ужас. Потрохами сдали нас как баранов, как овец, которые ничего не знают, а они разворовали, они продолжают воровать, они продолжают все вытаскивать из нашей страны. Обидно за отечество, просто горько, я не могу без слез об этом говорить. Пришло время, когда нас обанкротили. Была огромная, такая большая, красивая деревня Котикова.
Так. Совхоз, в котором я работал главным агрономом, Так. выращивали зерновые культуры. Я прекрасно знаю. Да, пришло время, стала наша деревня, как после атомной войны. Растащили, разбомбили, ничего не осталось. Хотели срезать последнюю водонапорную башню, но не дали мы ее срезать. Значит, в прошлом году со стороны нашей речки Китайки поселились китайцы. Поселились, распахали все поля, все буквально. Вокруг деревни ни одного кусочка не осталось. Начали гонять по деревне эти бочки, которые травят, значит, этим ядохимикатами. И вся деревня была покрыта белым налетом. Вот в таком состоянии, все очень красиво, сложено. Так они берегут нашу природу. Вот такими завалами лес гниет, чернеет, грязнет. Едет куча леса. Бесконечные эшелоны. Да, вот я вам хочу заявить, я как человек, который был в Китае, я видел, как куча всего у них шикарно построенного из нашего дерева. Для них проблема, там, допустим, деревянных столов, кроватей, всего вообще никогда не стояла. Они украшают им интерьер, для них это хороший подарок. Вот. А люди наши не могут купить себе элементарно диван из ДСП. Великое китайское переселение. Будьте в курсе, друзья, какой произвол происходит у нас на данный момент в России.